Здравствуйте, эфир главного информационного канала страны продолжит программа «Алату Лайв». С вами Мирбек Мулдакунов. В стране впервые применили электронный браслет слежения за обвиняемыми. Это новый вид меры пресечения, как альтернатива СИЗО. В рамках электронного надзора за обвиняемыми Октябрьская РУВД и Департамент пробации внедрили в работу электронные браслеты и приложение «Мобильный контроль». Цифровые устройства будут использовать для мониторинга местонахождения подследственных, их перемещений и действий. Поговорить на эту тему мы пригласили в студию замминистра юстиции Алмазбека Зарылбекулу и начальника управления политики в сфере пенитенциарной, пробационной и судебно-экспертной деятельности Министерства юстиции Романова Руслана Дженбаевича. Уважаемые гости, добрый день. Добро пожаловать в студию. Здравствуйте. Ну, на самом деле, да, инновационные технологии внедряются во все сферы, она дошла и до вас, да. И вот скажите, пожалуйста, вот на сегодня, на первом этапе, сколько таких браслетов вы хотите использовать, да, в отношении подследственных, подсудимых, и вообще какой радиус перемещения этих граждан? Ну, как мы ранее уже информировали нашу общественность, значит, мы запустили пока в пилотном проекте. На сегодняшний день, как вы уже отметили, значит, в рамках пилота меру пресечения электронного наблюдения мы внедрили в условиях Октябрьского РОВД Министерства внутренних дел. Октябрьского РОВД города Бишкек. Вот. На сегодняшний день уже порядка, сколько у нас, 10, 10. Да? 10 электронных браслетов мы уже по ходатайству следственных органов применили. Значит, как вы говорите, радиус охвата. Радиус охвата — это он по всей республике способен охватывать и мониторинг центра осуществлять. Но пока мы вот непосредственно работаем с первым Октябрьским РОВД города Бишкек. Вот, и мы одномоментно запустили электронный надзор. Это департамент пробации сам запустил электронный надзор в рамках исполнения уголовного наказания. То есть это речь идет, мы начали применять электронные браслеты в отношении наших клиентов пробации. То есть это лица, которые осуждены на пробационный надзор. То есть вот мы одномоментно запустили два направления. Это как мера пресечения, это электронное наблюдение с применением браслетов, электронных браслетов и мобильного приложения. И также мы запустили электронный надзор, как я уже сейчас говорю. Получается, вы надеваете на гражданина подследственного этот браслет и полностью отслеживаете его перемещение. То есть я радиус имел в виду, допустим, конкретный человек в каких пределах может перемещаться, или только на территории своего дома, участка, не знаю, или есть определенный предел? Хороший вопрос вы сейчас задали, да. Технически возможно очертить любой район, то есть любую территорию, но мы как исполнительный орган, мы говорю, это Министерство юстиции, в частности, Департамент пробации осуществляет мониторинг сегодня, это уже по решению инициатора электронного наблюдения, то есть это по решению суда или по решению следователя, то есть какой радиус был избран, значит, например, если в пределах города, то может быть это какой-то конкретный район, или может быть это в пределах одного населенного пункта, то есть это все указывается уже в постановлении при избрании меры пресечения, указывается радиус, и технически этот радиус как раз таки он закладывается в это устройство, то есть это осуществляется посредством карты Google Map, например, чтобы более зрителям было яснее, о чем идет речь. И очерчивается район, определяется, и все, начинается мониторинг. То есть носитель браслета, если там по неосторожности или по каким-то другим причинам выходит за пределы этого района, то наш мониторинговый центр реагирует, незамедлительно реагирует, и наши операторы непосредственно корректируют носителя, связываются и делают предупреждение. То есть вот сейчас у нас уже пошла эта практика. Действительно, бывают моменты, когда по неосторожности, например, там носитель браслета вышел за пределы, то ситуационный центр мгновенно сработал, среагировал. Наши ребята, операторы, связались, и он опять зашел в свою зону контроля, так скажем. Да? То есть в этом плане, я думаю, эта мера пресечения, она очень действенная. То есть как бы здесь мы, с точки зрения права, если смотреть, то мы
как раз таки, так скажем, конституционные права наших граждан защищаем в той части, что он пока подследственный, то есть в отношении него никакого еще обвинительного приговора нет, он подозревается в совершении какого-либо преступления. И на этой стадии как бы следственные органы, вообще наша судебная система, она, да, накладывает какие-то ограничения, но при этом накладывает какие-то ограничения по передвижению, но не лишает его свободы. Можно вот, сказать, да. Все это идет в сторону гуманизации. Гуманизация, однозначно, да. То есть изначально, когда мы вот именно выходили с этой инициативой, когда Министерство юстиции, вот мы разработали данный законопроект, то основная цель – это, конечно, гуманизация уголовного законодательства. И экономия средств, чтобы держать их да, и в СИЗО. второй вопрос – это однозначно, конечно, экономия бюджетных средств. Да. И тем более бывает так, что переполнено, да, эти наши СИЗО, да, да. И там еще всякие там, вот инциденты, конфликты да, могут вот быть. когда мы приступали к разработке данного законопроекта, конечно, мы изучили практику, мы посмотрели статистику. Вот, например, данный законопроект разрабатывался в 2023 году. Мы, конечно, взяли как изучение практики 2022 год, именно судебной практики, какие были вынесены приговора, судебные решения. И вот просто если обратить внимание на статистику, то за 2022 год, например, со стороны судебных органов, как мера пресечения, была избрана, мера пресечения домашний арест, было избрано всего 520 судебных решений, 520 мер пресечения как домашний арест. При этом же заключение под стражу, значит, цифра составила 7407. То есть здесь, как мы увидели, что вот именно разница между мерами пресечения как домашний арест, который не предусматривает лишение свободы, и заключение под стражу, она вот именно что-то усредненное, и меры пресечения у нас на сегодняшний день нету. То есть или домашний арест, или подписка о невыезде, или же сразу арест. Вот поэтому усредненное, как решение вопроса, как усредненная такая мера, мы вот увидели электронное наблюдение. То есть это мировая практика, но я скажу, что вот именно электронное наблюдение, она у нас уже в законодательстве была, она как приложение к домашнему аресту шла. Но, к сожалению, она не применялась, потому что практика вынесения судебных решений в части домашнего ареста была очень маленькая, мизерная. Поэтому мы увидели, что мы увидели причину, почему электронное наблюдение через браслеты, через другие приложения, она не получила своего развития. Да? Алмазбек Зарулбекович, еще же есть такой момент, да, вот этот браслет можно использовать еще и в отношении, допустим, тех лиц, да, которые, допустим, подозреваются в насилии, или вот в домашнее насилие, или другие формы насилия, да, чтобы вот этот подозреваемый или осужденный, или виновный, да, чтобы впредь не сталкивался с жертвой, да, в этом отношении можно использовать вот эти браслеты? Да, мы этот момент сразу тоже учли, увидели, что здесь это хорошее решение. Именно сейчас, вот в последнее время, да, к сожалению, факты семейного насилия вот часто мы слышим, видим, и поэтому вот по этому направлению тоже именно вот эти браслеты как средство электронного наблюдения, она очень эффективна. То есть, да, и в случаях семейного насилия тоже можно применять, но на сегодняшний день пока законодательная база пока еще чуть требует доработки небольшой, чтобы в рамках Кодекса о правонарушениях мы уже могли использовать данное средство как электронное наблюдение. Сейчас мы пока как меру пресечения и как исполнение уголовного наказания мы можем использовать, правовая основа уже есть, да, по решению суда, по решению следственных органов. А вот в части КОП, в части Кодекса о правонарушениях, пока вот эта норма, она еще не позволяет, ее нету, но я думаю, это вот в ближайшем будущем она уже тоже в практику войдет. Работа в этом направлении идет, в этом направлении, да, уже анализ определенный есть, и в этом направлении работа уже идет тоже. Конечно, если бы вот эти нормы были бы приняты, да,
и началась бы реализация вот этого всего, вот многие факты можно было бы избежать. Да, вот когда бывшие, вот сколько фактов, так отрезали уши, нос калечили, да? И, конечно, вот таких фактов можно было бы предотвратить и минимизировать, да? Да, конечно. И как раз, пользуясь случаем, я тоже хотел бы телезрителям как бы отметить, что данная мера электронное наблюдение, она применяется в отношении лиц, которые, то есть не применяется в отношении лиц, которые совершили особо тяжкие виды преступления. И преступления, тяжкие преступления предусмотрены 6 главой Уголовного кодекса. То есть это преступление против личности. То есть это убийство, это преступление сексуального характера в отношении несовершеннолетних. То есть вот в этой части законодатель не дает права применять электронные браслеты. А вот эти браслеты применяются только тем, которые по пробации, да? Это в части исполнения наказания. А как мера пресечения, то есть это законодательство позволяет применять по решению суда, следователя, следственных органов, имеется в виду прокуратуры, в отношении лиц, совершившие тяжкие, в том числе, преступления, но не против личности, имеется в виду. Например? Да, ну, я вот, например, уже отметил, по убийству мы не можем применять. Если преступления связаны там с экономического характера. И в отношении кого можно применять? Вот я говорю, вот, если лица совершили преступления, связанные там с экономического характера преступления, там факты мошенничества, там, например, в чем-то если подозревается, то есть менее тяжкие и тяжкие преступления. И, Роман Чамбаевич, скажите, пожалуйста, вот на сегодня вот эти браслеты активно начали применять в Октябрьском РУВД, да? Еще запросы поступают к вам с других наших подразделений МВД? Так точно, что, как выше было отмечено курирующим заместителем министра, пилотным районом был выбран территория административного района Октябрьского. Это все-таки пилотный проект сейчас начинается. Да. По мере пресечения. Здесь мы активно сотрудничаем со следственными службами органов внутренних дел данного административного района, а также с Октябрьским районным судом. Мы ожидаем с ними тоже рассматривать вопросы по изменению меры пресечения, содержащихся, возможно, в следственных изоляторах. Но изменение меры пресечения в части, не связанных с лишением свободы, уже у нас практикуется, есть. Там тоже активное участие приняли сотрудники органов прокуратуры данного района. А по исполнению наказания мы это активно используем по территории Ленинского района. Он тоже был выбран, но уже это епархия Министерства юстиции, она определила. Руководство министерства также буквально вчера поставило задачу расширить ареал его применения по исполнению наказаний. По другим районам мы, в принципе, сейчас тоже как бы готовы, но необходимо какой-то промежуток времени. Причина только в том, что мы как пилот сейчас запустили, как пилот запустили с Октябрьским РУВД, поэтому, а так, ну, вы понимаете, речь идет о мере пресечения, это очень такая чувствительный такой вопрос, поэтому наши вот именно правоохранительные органы, они как бы, конечно, с осторожностью сейчас подходят, поэтому мы решили вот как пилот обкатать, изучить, какие, посмотреть, какие результаты будут, эффективность, а потом технически мы готовы охватить полностью республику, да, то есть это позволяет, но мы тоже посчитали правильным, чтобы сперва пилот, в рамках пилота полностью посмотреть, какие, может быть, будут. Тут в основном не технического характера вопроса, а именно взаимодействие. Взаимодействие инициатора электронного наблюдения, то есть следственных органов, и исполнителя, нас, Министерства юстиции. Вот эту часть просто надо будет обкатать, отработать, а потом уже можно расширить географию. А где изготавливаются эти самые браслеты? Вы где заказываете, да? И, допустим, гражданин, кому вот этот браслет надет, носитель браслета, попытается как-то снять его, да, что произойдет? Ну, я вам сейчас техническую сторону объясню. Конечно, эти браслеты, они изначально
предназначены именно для ограничения передвижения, то есть они антивандальные, то есть сам носитель их снять не может. Да, конечно, он может их там разорвать, там сломать, но он выйдет из строя. Но при первой же попытке, там, например, если он попытается открутить его, он закручивается специальными такими креплениями, то мониторинговый центр, он мгновенно среагирует. То есть сигналы сразу поступят. Сирены. В виде сирены, да, вот у нас на мониторинговом центре круглосуточное дежурство идет. Если, например, носитель пытается там его снять или еще, то сигнал оповещения сразу приходит. Естественно, значит, там могут быть разные причины. Оператор проинструктирован наш, он сразу созванивается, связывается. Если выясняет, что это действительно умышленное действие, то, естественно, по законодательству он объявляется в розыск. Но сама природа, вот логика этой меры пресечения, то есть лицо, которое носит этот браслет, он уже, ну, так скажем, в априори он не заинтересован. То есть у него альтернатива, или он идет в следственный изолятор, в тюрьму идет, так скажем, простым языком, или он носит этот браслет, живет со своей семьей, в кругу, на свободе ходит и, как говорится, доказывает свою невиновность, например. Да? Я хочу сказать, что он, наоборот, больше заинтересован, чтобы с этим браслетом ничего не было. Ну, конечно, Да, это ну, в идеале, в идеале, но да. бывают же разные ситуации, Бывает. даже СИЗО сбегают иногда, бывает. да? Но при этом Ну что там браслет? необходимо отметить, что есть его аналог, грубо говоря, мы силами и средствами наших коллег из госучреждения предприятия УКУК при Генеральной прокуратуре было разработано мобильное приложение, которое мы тоже сейчас активно будем внедрять. Оно, в принципе, очень уникальное. Такого, по сути, нету. Что себе представляет это приложение? Это на сотовом телефоне, на гаджете устанавливается приложение. В принципе, его работа аналогичным образом. Если удаляет, не реагирует, соответственно, он тоже срабатывает. Здесь вот активно эти ребята подключились, быстро сделали. При этом еще наши коллеги из самого Генеральной прокуратуры, это все в системе единого реестра преступлений, тоже внедрили многие моменты. Нас тоже в этом отношении поддержали. Да, я вот, пользуясь случаем, тоже хотел бы выразить благодарность нашим коллегам из Генеральной прокуратуры, потому что они действительно за очень короткий срок вот именно произвели необходимые изменения в единой магистрали от ЕРП, держателем которого является Генпрокуратура, чтобы наши следственные органы могли уже применять, использовать именно электронное наблюдение как меру пресечения. В этой части у нас такая была очень слаженная командная работа. Коллеги из Генеральной прокуратуры, руководство, они прям активно за очень короткое время смогли нам предоставить определенные сервисы в этой магистрали, да, в едином реестре. Вот. И то, что Руслан Джеймбаевич говорит, и в части мобильного приложения. То есть это тоже наряду альтернатива браслету. То есть носитель телефона, он периодически через видеокамеру должен подтверждать свое местонахождение. То есть и через базовые станции система видит, что он находится именно в той зоне, в котором определили ему как ограничение. То есть в этой части. И вот эти браслеты, да, вот заряд сколько держит? Это в зависимости от интервала поступления сигналов, но для меры пресечения, как наблюдение, там интервал где-то ставится порядка 5-8 минут, сигнал поступает. Это свободно на 3 суток хватает. А на 3 суток? На 3 суток хватает. И плюс там, естественно, предусмотрена резервная батарея. То есть, когда заряд уменьшается, и мониторинговый центр видит за конкретный браслет, какой заряд остался. И, естественно, самому носителю заблаговременно уже поступают сигналы, чтобы он зарядил устройство, да. Да, до чего техника дошла, да? И стоимость, давайте обсудим стоимость этих браслетов. Да, во сколько обошлось государству приобретение таких браслетов? И вообще, где вы заказываете эти самые браслеты? Ну, мы очень долгое время изучали опыт других стран, какие именно браслеты они используют. То есть опыт Турции изучили, опыт Израиля изучили. Даже мы, да, специалисты приезжали, мы здесь тестировали их оборудование, Южной Кореи. Вот. И да,
это уже проверенные такие компании. И потом изучили опыт китайской компании. Да, и здесь мы посмотрели вот по опциям, по сервисам у наших китайских вот партнеров, так скажем, которые именно производители, у китайских производителей вопрос цена-качество. Ну, то конечно, есть у них опций даже больше, чем было у аналогов, Израиль, Турция, например, Южная Корея. А по ценовому сегменту они в разы были дешевле. То есть, я вам так скажу, значит, один браслет где-то с логистикой, с соответствующими таможенными там, оформлениями, он где-то стал в $200, да? Где-то 120. 120 с обеспечением с техническим, да, где-то Да. в районе 150. $150 он стал, то есть один браслет. Но мы когда начинали изучать там израильский аналог, турецкий, то там цены были в разы выше. Там где-то Сколько стоили? где-то там в пределах $1000 было. Ну, Вот такой диапазон. несколько раз Да. дороже, да? Очень там. И поэтому мы изначально, конечно, узнав ценовой сегмент, говорим, давайте мы протестируем. Мы полгода тестировали эти браслеты, вот именно китайские. Они прям отлично показали условия горной местности, там, условиях высокой температуры, там, влажности. То есть ребята и купались в них, и в горах ходили, то есть проверяли. Роняли на землю. Роняли, да. Да, То что есть в этой части они показали хорошо себя. И плюс к нашим стандартам GSM, вот, наши сотовые операторы их очень хорошо, оказывается, поддерживают. Поэтому вот мы остановились на китайском производителе. И, кстати, мы перед тем, как принять решение, мы изучили, в каких странах они применяются. То есть мы вот Монголию, да? Да, Вот в Монголии на активно государственном уровне уже эти браслеты используются тоже вот в этой сфере именно. Именно производство... Нет, используются как ограничение, как в пенитенциарной системе. То есть они Вот уже в Казахстане активно начали тоже внедрять, да? Вот такие электронные Ну, в браслеты. Казахстане, да, мы вот слышали у коллег, они вроде один раз запустились, но пока вот В пилотном режиме в только. пилотном в определенных режиме районах. они пока еще так официально не заявляли, что уже запускают. Уважаемые гости, к сожалению, время нашей программы подходит к концу. Выражаю вам огромную благодарность за то, что пришли к нам в студию, поделились спасибо. Спасибо. столь интересной информацией. Спасибо. Удачи в делах. А я, уважаемые телезрители, напомню, что это была программа «Алату Лайв». В студии работал Мирбек Молдакунов. Я с вами не прощаюсь. До новых встреч в эфире.